дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ба омӯзиши забони русӣ таваҷҷӯҳ бештар мешавад. дар ин замина барномаҳои адабиву мусиқӣ бахшида ба рӯзи модар бо хонандагони синфҳои 5, 7 ва 9 ба забони русӣ омода гардид. барномаи идонаро яке аз омӯзгорони ҷавон, эҷодкору ташаббускор, муаллимаи фанни забони русӣ Умеда Ризоева ҳусни оғоз бахшида, дар васфи зан модар бо шеъру тарона сухан гуфта, ҳозирин ва ҳамаи модаронро бо ин рӯзи фархунда табрику таҳният гуфт. Слово «мама» дорогое, ею нужно дорожить, ее лаской и заботой легче нам на свете жить. Если мать еще живая, счастлив ты, что на земле есть, кому-то переживая, помолиться за тебе. Слово «мама» — это нежность, это ласка, доброта. Мама — это безмятежность, это радость, красота. Мама — это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама — это лучик света. Мама — это значит жизнь. Любите матерей живыми, пока их можете обнять. Им мало нужно в этом мире, и так легко их потерять. И не заменят маме руки ни муж, ни верные подруги, ни деньги, ни любовь детей. Любите ваших матерей. Добрый день, дорогие мамы! Здравствуйте, милые женщины! Нам бы очень хотелось, чтобы сегодняшний день доставил вам радость, оторвав хоть ненадолго от повседневных забот, чтобы вы могли почувствовать, как любят вас дети, как дорога им ваше внимание. Мамы дали нам жизнь, ласку и заботу, согревают любовью. Слово «мама», «мать» – одна из самых древних на земле и почти одинаково звучат на языках разных народов. Это говорит о том, что все люди почитают и любят матерей. Слово «мама» – особое слово. Она рождается с нами, сопровождает нас в долгие годы взросления и отрочества. Мама. Нет дороже слова. Мама – это целый мир. 8 марта отмечается Международный женский день. Пожалуй, самый популярный день после Нового года. В этот день все мужское население страны делает очень важное дело. Поздравляет своих женщин с датой 8 марта. Дарит им цветы, подарки и хорошее настроение. В наши дни 8 марта это милый и лиричный праздник, но в былые времена с этой датой были социалистические нешуточные проблемы. В 1910 году прошла вторая международная конференция, в которой участвовала социалистка Клара Цеткин, которая объявила всем, что 8 марта будут праздновать Международный женский день, и объявила, что женщины будут независимы. Проходят годы, подрастают дети, их все труднее стало понимать. Но если мама есть еще на свете, себя детьми мы будем называть. Пусть 20 нам, или 25, или 30, или давно уже за 45. Но если к маме можно возвратиться, рукой время повернется вспять. К ногам возлюбленных весь мир готовы бросить, дарить улыбки и охапки роз, и только мама ничего у нас не просит. Улыбкой скрыв поток соленых слез, по телефону долго не молчите, немых отбросьте краткость телеграмм. И не стесняясь, о любви кричите, пока не поздно, берегите маму. Мама, самая дорогая роскошь в мире. Так, будьте добры, цените его. Я верю в любовь с первого взгляда. Я полюбила маму с того самого момента, как только открыла свои глаза. Став матерью, женщина навсегда лишает себя права быть слабой. Рука, качающая колыбель, правит миром. Мама, мамочка, сколько тепла тает это магическое слово. Материнская любовь греет нас долгие годы жизни. Мамино тепло и любовь всегда в наших сердцах. Так давайте посмотрим на оценку, каково быть мамой. Всюду слышен смех ребят веселых, по дорожке узенькой вдвоем. Мама с дочкой шли домой из школы, по пути болтая обо всем.
Разговор обычный, самый-самый. Вдруг малышка задала вопрос. Мама, скажи, а как это быть мамой? Только не по-детски, я всерьез. Непростой вопрос, но все же я расскажу тебе, родная крошка, никаких секретов не тая. Мамой быть большое счастье, дочка. Мамой быть не просто иногда. Мама это та, кто днем и ночью за детей готова все отдать. И стоять полночи у кроватки, и смотреть нежданно, чуть дыша, на того, кто спит в кроватке сладко, на родного маме малыша. Мама это та, которой больно, если вдруг обидели дитя. Кто переживает, пусть невольно, за детей и много лет спустя. Та, кто помнит первые словечки, так его нежнее не найти, потому что мамино сердечко бьется у детей в ее груди. Мама это та, что неизменно рядом, только мама может так любить. Мамой быть высокая награда, вот что означает мамой быть. Мамой быть непросто, понимаю, очень постараюсь не забыть. А теперь мне ты скажи, родная, что же означает дочкой быть? Мам, я уже не так мала, я с тобой многое узнала и сегодня много поняла. Дочкой быть несложно, но не грамма, и сомнений в этом вовсе нет, потому что рядышком есть мама, и она подскажет мне ответ. Значит, на ответе ставим точку? Что ты, мам? Я только начала. Очень важно быть хорошей дочкой, чтобы мама счастлива была, помогать посуду дома мыть и хорошие оценки получать, чипсы не просить и колу. И во всем заботливой быть. Что ж, неплохо. Мне твой очень нравится настрой. Я люблю тебя, родная кроха. Мам, и я. Мне так с тобой легко. Улыбаясь миру и друг другу, и болтая тихо на ходу, мама с дочкой, словно две подружки, по дорожке узенькой идут. Без мамы очень тяжело, и меркнет все вокруг. Родней на свете нет нее, она твой близкий друг. В тяжелый горький день и час придешь ты только к ней, и от родных машинах глаз становится теплей. Прижмешься к маме на груди, и слезы пустишь ход, а за окном идут дожди, рассвет, закат, восход. Недели, месяцы, года не повернут их вспять, непоправимая беда, вдруг маму потеряешь. Но знай, что рядом над тобой несет Всевышний весть, она хранитель, ангел твой, так предначертана судьбой, она была и есть. А теперь ребята исполняют песню «Моя мама». Мама, мое сердце, я твои целую руки, мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой годами старят, серебро в песках устает, и усталости не знает, верь, душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, не молитвы
тебя. Простое ласковое слово, что щедрым детством мы управляем. Два дорог имели слога, любимая родная мама. Ты даришь мир и безнадежность, тепло души бесценно. Тебя в мире нежность и все сокровища вселенной. Все мы дети или еще очень юные, или уже в прекрасном возрасте должны молиться Аллаху за наших матерей. Благодарить им за то, что благодаря им мы получили дар жизни. За все то, что они ради нас сделали, за все то, что они ради нас сделали. Спасибо, мама. Столько песен и стихов, насвешенный мама, на чужих не надо слов, для любимой самой, я для мамочки своей, их искать не стану. Все они в душе моей, так люблю я маму, и не только в женский день, дорогу внимания. Материнское сердце, теплота и любовь. Материнское сердце бьется трепетно вновь в бесконечной тревоге за подросших детей. Материнское сердце ждет желанных гостей, ждет письма и открытки, ждет звонка телефона. У открытой калитки вдаль глядя напряжена материнское сердце. Ночью вдруг загрустит, а потом непременно все поймет и простит. Так скорее постучите в заветную дверцу, поспешите на зов материнского сердца. Родная, ласковая мама, твоя улыбка так светла, ты всех прекрасная на свете, ты сердце нашему мила. За ласку, доброту, заботу хотим тебя благодарить, собрать и все цветы на свете, тебе, родная, подарить. И пожелать здоровья, счастья, побольше радости, добра, чтобы в жизни не было ненастья и чтобы не старили года. А как прекрасно это слово! Все на земле от материнских рук. Они не знают скуки, всегда в заботах, всегда в делах. Мамыни нежные руки. А теперь Джон Луна исполняет песню «Мама, первое слово». Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает ночью бессонною, мама потихоньку сплакнет. Как там дочка, как там сынок ее, лишь под утро мама уснет. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Так бывает, если случится вдруг в доме вашем горе беда. Мама, самый лучший, надежный друг, будет с вами рядом всегда. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Мама, землю и солнце, жизнь подарила мне и тебе. Так бывает, станешь взрослее ты, и так птица ввысь улетишь. Кем бы ни был, знай, что для мамы ты, как и прежде, милый малыш. Мама, первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
Сына мать качала, баюшки бою, вырасти сыночек, помни мать свою. Ночь уже проходит, и встает заря. Мать качала сына, думала не зря. Все плохие мысли от себя гнала, и с какой гордостью в первый класс вела. Годы пролетели вниз горы рекой, в жизни у мальчишки первый выпускной. Далее учеба в городе большом, а потом сыночек в армию ушел. Мать переживала, ночью не спала, каждую копейку сыну берегла. Господа просила все слова как стон, о здоровье сына у святых икон. Свадьба отшумела, дым стоял столбом, ее сын покинул старый отчий дом. Жизнь его кружила в карусели дней, не звонит, не пишет матери своей, а она все плачет, сидя у окна. Серенькая кошка, да одна, и душа рыдает, и под сердцем жжет. Что же сын не едет, внуков не везет? Все у сына в общем в жизни хорошо. Жизнь свою устроил, сам себя нашел. Для семьи трудился, не жалея сил, а о ней не вспомнил, а о ней забыл. И никак до сына это не дойдет. Все, что молитвой мамы, он вот так живет. Платит сыну гроба, мамочка, прости, ношу эту тяжкую до конца нести. На глаза попались в тайном уголке сбережения мамы в носовом платке. Рядышком записка, я тебя ждала, здесь насобирала, что сынок могла. Плакал над деньгами, сам себя клоня, он такие деньги делал за полдня. И душа рыдает, и прощения нет, мать их собирала целых 10 лет. Любовь к матери, уважение к самому дорогому человеку. Тему материнства невозможно банализировать, как бы часто не обращались к ней писатели, поэты и режиссеры. Сколько бы вы ни говорили об этом, как бы ни эксплуатировали в разных сюжетах и жанрах, но жизнь начинается там, где мать, и держится на ней. Поэтому найдите время маме и скажите несколько теплых и добрых слов. Каждый день – это День матери. Ах, как хочется вернуться в безмятежность детских дней и доверчиво прижаться к доброй мамочке моей, рассказать свои тревоги. Знаю, мама все поймет, успокоим, но услышать, не волнуйся, все пройдет. Улетело наше детство, не вернется никогда. Мы взрослеем и стареем, только это не беда. Через годы и расстояние, ощущая вновь и вновь, как меня оберегает материнская любовь. Как красиво это слово «мама». Все на земле от материнских рук. Она нас непослушных и упрямых добру учила, высшее из наук. Вознесет выше самых ярких звезд. Родная мама, дорогая нянька, тебе несем мы праздники цветы. И в городе, и в малой деревеньке всего дороже нам только ты. Говорят, что лучшая подруга – это мама. Мама – единственный человек, который знает тебя за 9 месяцев больше, чем всех остальных. Только ребенок знает, как сильно любит ее мама, ведь только он видел ее сердце изнутри. Мама – это самое доброе и самое теплое, нежное создание для ребенка. Первое слово, которое мы произносим в жизни, это мама. Когда человеку исполнится, когда человеку трудно, то он вслух или мысленно говорит волшебное слово, это мама. Потому что с младенческих лет знает все, что всегда мама придет к нему на помощь. Если у вас есть мама, вы счастливы. Первое слово человека это мама, последнее тоже мама. Мир держится на ласке матери. Всегда легко обидеть мать, она обиду не заметит. И только может вам сказать, не просуди сегодня ветер. Любите люди матерей, им в этой жизни мало надо. Любовь и преданность детей для них превыше награда. Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как поцелуешь любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло, и спокойно на душе и светло. В целом мире только мы, ты и я, и пою про это я, мама моя. Моя мама лучшая на свете, она как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя, мама, мама, мама моя. Ты всегда поймешь и простишь. Знаю я, ты ночами не спишь, потому что ты любишь меня, потому что я сын твой. Когда рядом ты со мной, мне тепло, и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я,
И пою про это я, мама моя. Мама, любимая моя, ты прости, что так редко говорю тебя такие добрые и ласковые слова. В этой повседневном свете я часто забываю о самом главном. А ведь у меня самая красивая, добрая и самая внимательная мама в мире. Как никто другой могла найти со мной общий язык. Умела во время подсказать, посоветовать, помирить с другом, с любимым человеком. Мама, ты лучшая мама на свете. В основе человеческих достоинских отношений лежит любовь. Первая любовь – это любовь к матери. Она любит мудро и терпеливо. Она составляет основу счастья. Мам, я вот что подумала. Я уже стала взрослой, а ты ни капельки не изменилась. Как и раньше, улыбайся этой светлой улыбкой, которую я помню с самых детских лет. Спасибо за все, моя дорогая мама. За всю уникальную способность сохранять домашний очаг. Даже в самые трудные минуты я всегда с тобой. Я люблю тебя, моя мама. Каждый из нас с детства и до своих последних дней несет в своей душе единственный и неповторимый образ своей мамы, которая все поймет, простит, всегда пожалеет и будет беззаветно любить, несмотря ни на что. Спешите говорить своим мамам, что любите их. Спешите говорить им нежные и ласковые слова. Не ленитесь уделять им внимание. Ты любовью меня в этот мир позвала. Ты мне жизнь подарила и счастье дала. Помогла мне узнать радость первых шагов, излучая тепло, доброту и любовь. Ты всегда все поймешь, ты всегда все простишь. От жестокости мира меня защитишь. Мне с тобой не страшна никакая беда. Ты одна на земле не придешь никогда. Ты одна знаешь тайные мысли мои. И твоей мне никто не заменит любви. Благодарна за это тебе всей душой. Для меня ты всегда будешь самой родной. Мамочка, спасибо твоим рукам за нежность и заботу, за любовь и доброту, а глазам за искреннюю улыбку. Желаю тебе крепкого-крепкого здоровья и самого счастливого счастья. Мама, ты самая лучшая в мире, другую, как ты, не найти. Много мам на огромной планете, но эту жизнь подарила мне ты. Мне научилась смеяться и гордо по жизни идти, и трудно и всех не бояться, и веру сквозь годы нести. Мама, дорогой родной человек, которая дала нам жизнь, научила мудрости и благословила на добрые дела. Уроки матери остаются на главном жизненном пути, а ее любовь надежным оберегом. Где бы я ни была, я знаю, что ты меня ждешь. Я могу обнять тебя, рассказать обо всем, и мы вместе порадуемся или погрустим. Спасибо, что ты у меня есть. Будь счастлива и здорова. Человек любит свою мать, почти не сознавая, не чувствуя, потому что это так же естественно, как сама жизнь. И лишь в момент последнего расставания замечает он, как глубокие корни этой любви. Никакая другая привязанность сравнима с этой, потому что все другие случайны, а это врожденное. Все другие навязаны поздними разными жизненскими обстоятельствами, а это живет сперва нашей крови. Кто сказал, что ангелов не существует? Просто на земле их называют мама. Чтобы жизнь не жгла вас сквозь года, чтобы от раскаяния не плакать, вовек, нигде и никогда не заставляйте маму плакать. Есть в природе знак святой и вещи, ярко обозначенный в веках, самая прекрасная из женщин, женщина с младенцем на руках. Пусть ей вечно солнце рукоплещет, так и будет она в веках, самая прекрасная из женщин, женщина с ребенком на руках. Все то, что в жизни происходит с нами, мы как-то сами делим пополам. Есть и радость, празднуем с друзьями, а с бедой приходим к матерям. Заняты делами и работой, день за днем в потоке суеты. Мы не часто думаем о маме, слишком редко дарим ей цветы. И свои болезни носим к маме, и обиды едем к ней делить. И морщинки ей рисуем сами, позабыв прощения попросить. И звонить порой забываем, некогда письмишко написать. Ну а мама все равно нас любит, что бы ни случилось, не предаст. Все простит, обиды все забудет, руку, душу, сердце все отдаст. И когда от мамы уезжаешь,
Отогревшись у ее любви, ты шепни: прости за все, родная, и прошу, подольше поживи. Мамочка, живи и радуй меня еще долгие-долгие годы. Знай, что моя жизнь полноценна, когда ты, если рядом со мной. Ты самый главный и родной человек на земле. Милая мамочка, я очень хочу, чтобы ты всегда была веселой и радостной, окруженной родными и близкими, красивой и цветущей. И я буду все для этого делать. Я очень тебя люблю, мама. Мужчина должен любить 3 женщин. Ту, которая его родила, ту, которая ему родит, и ту, которая для него родится. Самый лучший друг – это мама. Она никогда не завидует и не желает плохого. А в ее глазах сверкает любовь и гордость за своего ребенка. Мама, простое, казалось бы, слово. А сколько в нем нежности, ласки и тепла. Ребенок лопочет его бестолково, ручонки раскинув, припухшие от сна. Печали и в радости мы произносим. То робкая мама, то резкая мать. Порой на чужбине вдруг сердце запросит совсем незнакомой мамой позвать. А дома так часто и делаем больно. Поступками, взглядами, жестами мы потом влеке вспоминаем невольно о том, что прибавило ей седины. Опишем на школьных листках торопливо признание своей запоздалой вины. Она их прочитает, краснеет стыдливо, в долгих машинах слезинки видны. А долго так без письма все обиды простила, а тут ей до боли приятно прочесть. Спасибо, родная, за то, что растила, за то, что ты любишь, за то, что... С самого раннего детства проникся к своей мамочке не только любовью, но и уважением. Ему нужны не только стихи и песни, а еще и такие замечательные пословицы о маме. Ведь в них вся мудрость многих поколений и замечательный воспитательный эффект. Наш мир в руках наших матерей. Материнская ласка конца не знает. Родную мать никем не заменишь. Жалость матери меры не знает. Для матери плохих детей не бывает. Не та мать, которая родила, а та мать, которая вырастила. Мать плохому не научит. Для матери дети всегда маленькие. Для матери ребенок до 100 лет детем. Материнская молитва со дня моря внимает. Матери все дети равны, одинаково сердцу больны. Все мы в вечном неоплатанном долгу перед мамой, чья любовь сопровождает нас долгие годы жизни. Поэтому берегите мам, не причиняйте им боль словами и поступками.
Ведь только мама всегда поймет, всегда простит и всегда станет на защиту своего ребенка, будь ему хоть 3 года, хоть несколько десятков лет. Цените любовь своих матерей. Очень важно понять мамину заботу и внимание вовремя. Цените то время, пока ваша мама с вами рядом. Дорогие мамы, с Днем Матери! Цель проведения этого мероприятия была в том, чтобы дети ценили своих матерей при их жизни. Как я сказала в начале мероприятия, любите матерей живыми, пока их можете обнять. Им мало нужно в этом мире, и так легко их потерять. Поздравляю, дорогие мамы! Поздравляем, поздравляем, поздравляем! дар хотимаи барнома омӯзгорон мавҷуда бобоева ва алимова андешаву мулоҳизоти хешро оид ба таҳияи ин барнома ки тараннумгари нақшу мақоми модар буд ибрози андеша карданд. мо рости гап ки инҷо нишаста аз як чорабинии бениҳоят зебо баҳра бурдем ва ман аввалан аз номи худам, аз номи маъмурияти муассиса, аз номи ҷомеаи омӯзгорони ки дар ин муассиса дарс метиҳанд, аввалан миннатдории худамро ба Ризоева Умеда ки ҳамчун яке аз муаллимаҳои бисёр эҷодкор ҳастанд мерасонам ва хонандаҳои мо имрӯз бо як лаҳни зебои забони русӣ ҳарф зада метавонанд. Рости гап ки ман дар ин ҷо нишаста лаззат бурдам. Барои ҳамин 100 офарин аз номи тамоми омӯзгорон, аз номи ин модарони зебое ки имрӯз баҳрашон шумо бисёр ситоиша кардед. Оянда модарои миллат бояд чунин бошанд ки ҳам ғамхор, ҳам меҳрубон, ҳам барои тарбия намудани насли навраси оянда саҳмгузор бошанд. Офарин, 100 ташаккур барои чунин чорабинии беҳамто. ҳамаи шумо духтарон, дар шахсияти шумо он духтароне ки дар ин ҷо ҳастанд, бо иди модарон табрику таҳният мегӯям. ба ҳар яки шумо пеш аз ҳама тани сиҳат, хотири ҷамъ, сарбаландӣ, хонаободиро таманно дорам. имрӯза чорабинӣ ки аз тарафи омӯзгор Умеда Ризоева гузаронида шуд, хеле ба сатҳи баланд гузашт ва аҷоиб чорабинии зебо буд. доири модар, доири хоҳар ҷудо суханҳои зебо гуфта шуд. ман рости гап дар ин ҷо нишаста аз модар буданам фахр кардам, чунки ин аҷоиб суханҳои зебо нисбати мо модарон, нисбати хоҳарон гуфта шуд.